Glock 17. Калибр 9 на 19 мм парабеллум. Длина 186 мм. Длина ствола 114 мм. Высота 138 мм. Нарезы правосторонние гексагональный, шаг 250 мм. Вес без магазина 625 грамм. Вес снаряженный 905 грамм. Магазин патронов 17, опционально на 19 или 33. Glock 17. Австрийский пистолет, разработанный фирмой Glock для нужд австрийской армии. Он стал первым образцом вооружения, разработанным этой фирмой. Получившийся в результате образец оказался довольно удачным и удобным для применения, благодаря чему позднее он был принят на вооружение армии Австрии под обозначением П-80. Благодаря своим боевым качествам и надежности получил широкое распространение в качестве гражданского оружия самообороны. Выпускается в различных вариантах под разные патроны: 9 на 19 мм парабеллум, 40 СНW, 10 мм ауто, 357 СИП, 45 АКП, 45 ГЭП. Особенностью конструкции пистолета является отсутствие флажка, предохранителя и курка. Пистолет большей частью сделан из высокопрочного термостойкого пластика. Благодаря этому Glock 17 легок и чрезвычайно прочен. Принцип действия – выхватил и стреляй, предохранителя нет, однако выстрел не произойдет без полного нажатия спускового крючка безопасного действия. Состоит из 33 частей, и неполная разборка осуществляется за секунды.